Ларисі Васильівні, кандидат архітектури, доценту Національної академії протворчого мистецтва і архітектури. Доброго вечора, шановні панці. Тільки після чотирьох робіт лекцій я просто переговорити, що це швидко, але по суті. Так, В даному разі... Ольга Анатольевна пришла до нас на кафедру десь років 5 тонн назад. Ну, мы -то с своей знакомы давно учились вместе. Я на курс младше была, но как-то там пунктиром не и так и работали. Ну, как бы всегда знаешь человека, если с ним давно знаком, то больше какие-то часто не только научные там дискуссии, естественно, возникают, разговоре ну, и какие-то бытовые, может быть, больше нет. А вот когда она стала у нас работать на кафедре, то вот здесь я в полной мере поняла, а с кем же я, собственно, имею дело. Это видно по работе со спиралами, это видно по работе по общению с коллегами, такой вот глубины, проникновения вообще вопросы науки, архитектуры, градостроительства, ну, среди своих коллег, нечестно честно вам скажу, ну, если так на пальцах одной руки можно пересчитать вот такого уровня, который не стыдно продемонстрировать за границей. По всем параметрам, как по самому подходу к науке, как самому подходу к своей деятельности и вообще к жизни. Так получилось, что именно эти последние 4 года я была невольным или вольным в какой-то мере свидетелем работы автора над этой книгой. И в таком телефонном режиме, и в компьютерном видеоряде я видела, как она могла выбросить 100 страниц текст переписать его только потому, что какой-то публикации, где-то в Литве или где-то там на каком-то э, древнем языке, которым она владеет, она нашла ссылку, что здесь что-то не так. И вот пока она не раскрутит эту проблему, она перепишет любое количество текста. Согласитесь, что это не каждому дано и не каждый на это пойдет. Поэтому там за этими 600 страницами еще штуки три таких же 600 страничных текстов есть. Это я вам точно говорю. Поэтому и отбирался этот и текст, и картинки, и как они размещаются композиционно по... Если вы посмотрите, ну нет ни одной случайной картинки, которая бы не цепляла, в общем-то, ну не только как профессионала-архитектора, но любого смотрящего этот текст, и читающего его. Я уже не говорю о научном аппарате. Это баснословный научный аппарат, который не просто приведен. Я уверяю вас, что любой из этих текстов, она вам с закрытыми глазами среди ночи процитирует в оригинале. Это точно. Проверим. По некоторым моментам. В общем-то, с книгой я очень хорошо знакома. Не прочитала я ее всю, потому что эту книгу нельзя читать, вот знаете, вот читать. Потому что ее нужно э, с таким, вот знаете, читать и с интеллектуальным, и с душевным, и удовольствием, и спокойствием. Потому что она настолько многогранна. Она, архитектура, это всего лишь как засед выразить вот всю ту ее любовь к этой земле. И не только в Каплицу. Просто это как бы засек продемонстрировать свои отношения к глубине культурного слоя этой нации, этой культуры, этой архитектуры. Поэтому я считаю, что каманчане должны поддержать вот высказывание Елены Олейник. И я считаю, что эта книга просто будет блестящим украшением того ряда научных исследований, которые получили государственную премию. Эту книгу не стыдно подарить главам украинских держав. Её... Там есть аннотации на шести или на языках. Я думаю, что в ближайшее время эта книга будет на эти языки переведена. Потому что здесь затронуты настолько глубинные исторические вопросы, которые показывают, ну, сейчас не будем говорить, кто что там где пытается перетянуть нашу историю на какие рельсы, но если эта книга получит такое высокое признание, и ее будут пропагандировать и в вузах, то я думаю, что питание идентичности и на личном уровне, и на национальном, оно уйдет само по себе. Поскольку глубина культурного слоя здесь уже показана достаточно аргументированно до Римского периода. И я думаю, что если будут, а это надо делать, Дальнейшие исследования в этом направлении, то там будут найдены такие факты, что ни у кого даже не будет сомнений на эту тему. Я не буду больше занимать ваше внимание, я просто хочу поблагодарить автора ну, за то, что эта книга выпущена под грифом нашей кафедры и академии. Это однозначно, за общение с автором, пожелать ей. Успеха. Более того, я надеюсь, что и в нашей Академии, и в университете, или и там, и здесь все-таки будет создана либо кафедра, либо будут готовить специалистов в области реставрации, в области проектирования реставрационного, исследования. И я думаю, что Ольга Анатольевна будет востребована и там, и здесь, и как педагог и как исследователь, и, в общем-то, как личность, которая не безразлична, что останется после этого поколения на этой земле. Я желаю тебе здоровья.